ненавижу мыть посуду. У меня очень огромная семья, я постоянно за всеми мыла посуду. А у меня мама, такое чувство, что она раньше мечтала о посудомоечной машине, но на УЗИ оказалась я. Она такая, ну ничего, перепрошьем. Я нашла выход из этой ситуации. Я купила одноразовую посуду из красно-белого. Но я не учла тот факт, что моя мама моет целлофановые пакетики. Теперь я мою обычную посуду, из КБшки мою эту посуду. Я мою картон, ребята.